Байкала к Амура мы проложим магистраль. Слышишь, время гудит, на просторах крутых. И большая тайга покоряется нам. Эта песня звучит в Советском Союзе буквально везде. И советские люди в 70-е, 80-е годы знают о БАМе практически все. О нем слагают стихи, поют песни, а в газетах его называют великой стройкой, дорогой в будущее, стройкой века. Но это действительно великая стройка. БАМ прокладывают через непроходимые горные перевалы, через великие сибирские реки, через тайгу. И строит БАМ практически вся страна. А стройотряды уходят дальше, а стройгитары не терпит фальши. И наш словесный максимализм проверит время, проверит жизнь. Все начинается здесь, на северном берегу Байкала. Сейчас озеро покрыто льдом, тогда было лето. 23 июля 1974 года на этом тогда еще абсолютно безлюдном и диком берегу высаживаются первые 8 человек. А вслед за ними прибывает еще несколько бригад комсомольцев-добровольцев. Здесь им предстоит строить участок БАМа. В память об этих первопроходцах здесь поставили вот такую символическую палатку. А на месте лагеря строителей теперь раскинулся целый город Северобайкальск. Рельсы упрямо режут тайгу, дерзко и прямо, в зной и в пургу. Веселье, ребята, выпало нам строить путь железный, а короче БАМ. Водитель самосвала Николай Марценюк приезжает строить БАМ из Ленинграда и остается в этих местах на всю жизнь. Он считает БАМ своей второй родиной и даже говорит, что у него теперь особая национальность. Почему именно национальность такая бамовец? Вот в любой город страны приедешь, даже за рубежом, обязательно нашего встретишь. Обязательно. И обязательно куда-то попадешь, обязательно где-то с кем-то встретишься, что-то вспомнишь. Вот в любом регионе. О начале новой гигантской стройки вся страна узнала 15 марта 1974 года, когда генеральный секретарь ЦК КПСС Леонид Брежнев назвал в своей речи новый великий проект ближайшего будущего. Его название как удар колокола – БАМ – Байкало-Амурская магистраль. При этом он выразил надежду, что на стройку века отправится прежде всего молодежь. И, как говорили в те времена, партия сказала «надо», комсомол ответил «есть». По всей стране начинают отбирать кандидатов в первый комсомольский отряд строителей БАМа. Главные требования – безупречная биография, нужная специальность и хорошее здоровье. И еще одно было важное условие – отсутствие семьи. Все-таки суровые условия, стройки, несемейные люди переживут более легко, чем люди семейные. Когда возникали семьи уже между строителями, то это был залог того, что они потом могли остаться здесь, на стройке, на БАМе, и никуда не рвануть в центр. В апреле 1974-го первых строителей-добровольцев привозят в Москву и одевают в специально сшитую для них бамовскую форму цвета хаки. Им еще предстоит сыграть ключевую роль на 17-м съезде ВЛКСМ, который открывается в Кремле. Именно там БАМ будет объявлен всесоюзной ударной комсомольской стройкой. Съезд открывается 25 апреля, но его кульминация наступает через 2 дня, когда в зал заседаний строем входят комсомольцы в бамовской форме. Они рапортуют руководству страны.
Товарищ генеральный секретарь Центрального комитета Коммунистической партии Советского Союза, мы выполнить важнейшее поручение партии готовы. Клянемся! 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 Сразу после торжественной клятвы в Кремле 611 бойцов первого комсомольского стройотряда уезжают на БАМ. «Мама, прямо со съезда уезжаю на БАМ. Нас провожают как больших артистов. Не волнуйся, нас всем обеспечили, и у меня уже много новых друзей. Когда еду, обязательно напишу». БАМ – одна из самых длинных железнодорожных магистралей в мире. Проехать по ней от начала до самого конца без пересадок пока еще не получится. И это будет длинная дорога. Вы едете, спите, пьете в тяжелых подстаканниках традиционный чай, знакомитесь с попутчиками, слушаете их семейные истории, рассказываете свои, снова пьете чай, снова спите, а за окном проносится тайга, сопки, мосты, железнодорожные станции, тоннели, и все это БАМ. И так на протяжении почти 4 суток. Крайняя западная точка БАМа – станция Тайшет, а крайняя восточная – Советская гавань на Дальнем Востоке. Расстояние между ними около 4300 километров. Но зачем вообще вдруг потребовалось строить такую длинную железную дорогу? Железная дорога – это же инфраструктура, это города, это освоение территории. Тогда уже все понимали, что Сибирь и Дальний Восток, они опасно мало населены. Я когда первый раз полетел в командировку на Дальний Восток, и вот летишь ночью до Урала, там, Новосибирск, там все, огни горят, там, поменьше, но горят. А потом одно черное пространство, и ты летишь почти до океана, и темно у тебя под крылом. Официальная версия. БАМ строится как ключ к богатейшим кладовым полезных ископаемых Сибири и Дальнего Востока. Еще одна версия. БАМ нужен из-за резкого ухудшения советско-китайских отношений. А Транссибирская магистраль, главная железная дорога, которая соединяет Запад и Восток СССР, проходит почти вблизи китайской границы. БАМ решают строить почти параллельно Транссибу, но гораздо севернее. Объявим конкурс. Предложение опускать бочку. Родил идею, брось сюда. Вопрос исчерпан. Лозунги монополии силит, все идеи к ней. Ну, а потом молодежь надо отвлекать. А то ведь у молодежи иногда возникают всякие мысли о том, правильная система, неправильная система, а почему там лучше, а у нас хуже и так далее. Поэтому пар можно выпустить и таким образом, так сказать. Вот, давайте туда. Солнце в небе светит мудро, молодеет древний край. От Байкала до Амура мы проложим магистраль. Встретим зябкие рассветы, встретим долгую пургу, биографию планеты пишем мы свою строку. Туда ехала молодежь, которая, в общем-то, из таких романтических побуждений. Вот увидеть жизнь, так сказать, действительно построить город в глухой тайге там, и так далее, и так далее. Таких было довольно много. БАМ не только последняя великая стройка социализма, но и действительно последний мощный романтический порыв советской молодежи. Около 60% строителей магистрали – люди моложе 30 лет. И даже ходили слухи, что потом, после окончания строительства, именно там будет создана специальная автономная молодежная республика. И руководить ею будут именно те, кто построил БАМ. И нравы там будут более свободны, чем в остальной стране. Представляете, какая мечта? На БАМ едут по комсомольским путевкам. Их выдают в райкомах и горкомах комсомола. Отбирают самых лучших специалистов. Конкурс большой. Говорят, что он доходит до 300 человек на место. К романтическим мотивам добавляются еще и практические.
Там была намного более высокая оплата труда. Молодой человек мог туда приехать, поработать там 5-6 лет в сложнейших условиях, но все-таки накопить какие-то деньги, которые ему могло хватить там кооперативную квартиру скромную купить, на первых порах обеспечить семью и так далее. Мотив был очень серьезный, и этот мотив, конечно, работал. Действительно, средняя зарплата строителя магистралей более 300 рублей, в то время как по всей стране 150. А самые высокооплачиваемые специалисты – тоннельщики, проходчики, строители мостов – зарабатывают до 1000 рублей в месяц. Говорят, что бамовцы иногда даже летают на выходные в Москву посидеть в ресторане. Авиабилет до столицы стоил тогда в районе 100 рублей. Мы молодые, 20-летние пацаны здесь зарабатывали очень хорошие деньги. Лежали деньги в карманах, под матрасами, в тумбочках. Поэтому мы не прятали. Двери у нас никогда не закрывались. В общежитии у нас воровства не было практически. Ну, коммунизм у нас натуральный был. За 10 лет в стройке века участвует около 2 миллионов человек. И не только комсомольцы-добровольцы. Они строят дорогу от Усть-Кута до Тынды. А навстречу им от Комсомольска на запад движутся военные строители. На этом участке магистраль прокладывают железнодорожные войска. Еще по стране ходили слухи, что БАМ на самом деле строят не комсомольцы или военные, а зэки. И даже расшифровывалась аббревиатура БАМ как «Брежнев обманывает молодежь», а зэк как забайкальский комсомолец. Но, конечно, все это было не так. А в 70-х годах на стройках зэков уже не было. А вот о прошлом БАМа старались не вспоминать. Это была далеко не первая попытка построить БАМ. Еще в конце 19-го, начале 20 века русские инженеры изучали возможность прокладки магистралей, но пришли к выводу – это почти невозможно. Снова к этому проекту возвращаются уже в 30-е годы при советской власти. Эту просеку прорубают в тайге еще в 30-е годы. Специально для того, чтобы проложить здесь рельсы БАМа. Кстати, название БАМ появляется именно тогда. В апреле 1932 года выходит постановление Совнаркома СССР о строительстве Байкало-Амурской железной дороги. Построить ее собираются за 3 года силами добровольцев и заключенных. Среди зэков, кстати, распространяют слухи: если закончите строительство к сроку, отпустим домой. Появилась даже поговорка: построим БАМ и по домам. На строительстве БАМа и освоении окружающих территорий в 30-е годы работало, по разным данным, от 200 тысяч до миллиона заключенных. Но до войны они успели построить лишь несколько сотен километров, а после войны еще 2 участка – от Тайшета до Усть-Кута и от Комсомольска до Советской гавани. Таким образом, в 70-х нужно было проложить больше 3000 километров дороги. И это очень много. Дорога таежная, Байкало-Амурская, не очень широкая, но все же не узкая. Дорога железная, как ниточка тянется, а то, что построено, все людям останется. Великую стройку поддерживает мощная пропагандистская кампания. Лозунги на советских плакатах гласят: «Трассу великую бамовцы строят, опережая намеченный срок. Слава и честь комсомольцам-героям, первопроходцам таежных дорог». Лозунг — это зеркало отряда. Потому что пришел человек в лагерь, сразу видно, чем дышим, чем живем. Итак, переходим к 31-му вопросу. О них сочиняют стихи и пишут песни. За 10 лет появляется целый песенный цикл о БАМе. И пусть уже распахнута космическая даль, идет, грядет великая земная магистраль. Проложен за Байкалом и невиданный маршрут, до отправления поезда осталось 5 минут.
И вот все эти прекрасные мобилизующие песни появились вместе с объявлением о начале строительства этого самого БАМа. И вот эти все 10 лет романтизация этой великой стройки через средства массовой информации, вот это было всегда с нами. То есть, как говорится, ни на минуту страна не забывала. Самые известные люди страны – постоянные гости на БАМе. Специальные поезда привозят на стройку артистов, музыкантов, поэтов и писателей, которые выступают перед строителями. В составе поездов вагон-кинотеатр, вагон-лекторий, а иногда даже и вагон-картинная галерея. В нем выставляются репродукции картин из самых известных музеев страны. Но бамовцы больше всего ждут артистов. Слышишь, время гудит, бам, на просторах крутых, бам. Это молодость наших сердец, молодых и моих тоже. Певица Надежда Крыгина в первый раз попадает на БАМ в составе ансамбля «Россияночка». Ей тогда еще и 20 нет. Вагона, наверное, 3-4 было всего, который предназначался для артистов. И вот на 10 дней артисты садились в этот поезд, они жили, и ели, и ночевали в этом поезде. Это все было очень просто. Но, тем не менее, мы были чистенькие, вымытые, прекрасно накормленные. За 10 дней 10 городов точно было. Артисты дают концерты на каждой крупной станции. Певцы поют, музыканты играют, а поэты читают стихи. Строители больше всего любят стихи про любовь. Но организаторы просят начинать с другой темы – о строительстве БАМа. На жаргоне литераторов такие обязательные стихи называются паровозом. У меня был такой паровоз, который заканчивался такими, значит, строчками. «Один не смог, с эпохи спросится, мы поколение БАМа. Там отчизны сердца в такт колотится еще не шедшим поездам». А дальше про любовь. Часто артистов забрасывают на вертолетах совсем уже в отдаленные места строительства. Там они живут в палатках и бараках, где даже удобств элементарных нет. И вот была такая веселая история. Правда, может быть, байка, но тем не менее ее все очень хорошо помнят. Во время концерта Лещенко, по нужде, ему надо было по своим делам выйти, и он увидел, там было специально предназначенное ведро. Он, значит, только-только приготовился в это ведро, вдруг страшный крик, и женщина-организатор на полном серьезе, вытаращив глаза, кричит: «Что вы делаете? Это не ваше, не ваше, это для самого, лично для самого Магомаева». И пусть учащается наш пульс, начинается наш путь, начинается песня. Нам жить этот воздух степной пить, и по звездным морям плыть, и бессмертными быть. Артистические десанты выбрасывают на БАМ в любую погоду и в любое время года. Палат Бюльбюль-Аглы однажды выступает в Тынде зимой. Мороз зашкаливает за -40. Музыканты жалуются, что не могут играть. Шеф, я играю, труба примерзает, говорит, к губам, я играть не могу, минусовать. Я, как играть не можешь? Где твой патриотизм? Давай играть. То есть, несмотря на все эти преграды и трудности, мы все равно радовались общению со зрителем, с людьми. Одна из главных звезд БАМа – американский певец Дин Рид. Рид – сторонник социализма и Советского Союза. В 1973 году он переезжает из США в ГДР, а с началом строительства магистрали несколько раз выступает перед бамовцами. Иногда прямо с крыши вагона. Пел он подмосковные вечера, комсомольские песни там пел. Но и Дин Рид вот эти песни запевал, значит, народ подпевал. Он говорит: так, а теперь молодежь там помогает, там побольше голосов. А теперь кто любит русские водки? Вот он с акцентом немножко говорил. Веселый мужик, нам понравился, мы так очень близко с ним общались. На БАМе Дин Рид снимает и самый известный свой клип, в котором он поет и на крыше идущего поезда, и самосвала, и в кабине вертолета.
This train is built for speed now, this train. This train is built for speed now, this train. Кстати, что касается советских артистов, для них поездка на стройку века – это почетная обязанность. Могу открыть такой секрет. Значит, в госконцерте было неписанное правило, просто спущенное из ЦК, что если артист не был на БАМе, значит, не выпускать его за границу. Но многие на БАМе не отбывали повинность, а ехали туда с удовольствием. Во-первых, это интересно и почетно, а кроме того, была еще одна причина. В 70-е и 80-е СССР – страна хронического дефицита. Но в районах Великой Стройки ассортимент товаров в магазинах поражал. К примеру, здесь свободно можно было купить импортную дубленку или наимоднейшую куртку Аляска, или ковер. А еще редкие по советским временам книги Булгакова, Ахматовой, Зощенко. У меня были финские сапоги, мы ходили там, югославский плащ 900 рублей стоимостью кожаной с подстежкой. Костюм я купил в Аяне за 220 рублей тогда. Ну, с иголочки мы одевались тут, ватниковые рубашечки, вот, стоимость 25 рублей тогда была. Ну, позволяли себе, да, баловать. Что же касается дубленок, о которых мечтает чуть ли не все взрослое население страны, то на БАМе их выдают бесплатно, как спецодежду. Когда нас уже оформили в столовую, нам выдали дубленки. Шикарную дубленку, черная дубленка. Но она, конечно, очень такая прям, как овчина. Овчина же была. Это женские дубленки были. И различались. У мужчин были белые дубленки красивые, а у нас были черные. Артисты и другие работники культуры, которые приезжают на БАМ, не упускают возможность прикупить себе дефицит. Я помню, у нас был такой поэт Владимир Шленский. И как-то что-то я захожу зимой в Дом литераторов, и вдруг мне навстречу идет Володя в шоколадной болгарской дубленке, в андатровой шапке, как у секретаря райкома, в финском махеровом шарф, такой был тоже, такие были, вот, бордовый, в каких-то там офигительных, значит, башмаках на манной каше, это мода была такая, на манной каше, подошва. Я говорю: Володя, ты откуда? Он говорит: с БАМа. Дубленка стоила 600 рублей, а в Москве ты ее за 1500 не купишь. Первый поезд на вокзал в Северобайкальске прибывает в 1981 году. Кстати, вокзал здесь самый необычный на всем БАМе. Он напоминает морскую волну, правда же? Дело в том, что сам вокзал и магистраль на этом участке строят в основном представители Ленинграда. Поэтому и одна из главных улиц города за моей спиной называется Ленинградский проспект. При прокладке БАМа с нуля строится 63 населенных пункта. Город Северобайкальск – один из них. Он возникает на месте лагеря строителей. Это вообще было похоже на большую военную операцию. Десанты строителей забрасывали в тайгу вертолетами. Сегодня ко многим участкам строительства магистрали века дороги, кроме неба, нет. И люди заходят на штурм тайги с неба. Они захватывают у тайги плацдармы и возводят строительные лагеря. А только потом уже прибывают главные силы. Пусть плывет смолистый дым сквозь густые ветки, будет самым молодым этот вальс навеки. Сначала бамовцы живут в палатках, потом в щитовых домиках и бараках. Несмотря на суровые условия и тяжелую работу на стройке века, идет своим ходом и обычная жизнь. Здесь, как и везде, знакомятся, влюбляются и создают семьи. Жену мне на день рождения принесли. Как принесли? Ну так, у нас Витя Борисенко был юморист с Кемерово. Мы справляли мой день рождения, 81 год. Ну и девчонки у нас, мы всегда дружили рядом с Сурсы, жило 10-е общежитие.
Я говорю, я там, где там подруга моя? Вот. Ну, Витя пошел, говорит, сейчас схожу. Пришел, принес мне, они только приехали с Липецка в 80-м году. Он говорит, твою не нашел, потому что вот принес другую банку варенья еще. Его будущая жена Надежда приезжает на стройку из Воронежской области. На БАМе у них рождается 4 детей. Сначала они жили в вагончике, потом в сборно-щитовом доме, уже с отоплением, но еще без водопровода. Не было воды, так мы воду умудрялись, детей купали. Мы открывали, у нас краны были в батареях, мы открывали воду, у нас горячая вода была. Наливали воду с батарей, купали детей. Только в 87-м семья Николая Марцинюка получает современную квартиру. Ну, а эта улица не с общежитиями, уже с домами, которые появились попозже общежитий, да? Лет через 8? Да, они где-то так уже, утепленные брусовые дома, которые выдавались нашим строителям. Вот, они счастливо заезжали, потому что здесь и вода, и тепло. Вот, и здесь и тепло, и вода? Да, все удобства, да. Ну, а это вот зарисовка из местной жизни. Пишет хозяйка собаки. Байкал – это ж рыба, так что, судя по всему, рыбы здесь полно. Дома будущего Северобайкальска ленинградцы строят на берегу озера, прямо в тайге. Сейчас это зеленый современный город. Новые города и станции магистрали возводили бригады со всего СССР. Тынду, столицу БАМа, москвичи, станцию НИЯ, строители Грузии, Таксимо из Белоруссии, Кичеру из Эстонии. Прокладывали магистраль представители всех союзных республик. Настоящая дружба народов в действии. БАМ пересекает 11 очень больших рек и около 3500 рек, речушек и самых разных водоемов. Через них построено 2200 мостов. Вот этот мост через речку Тыя. Сейчас, кстати, начало мая, а здесь еще есть лед. Сами бамовцы шутят, что магистраль – это сплошные мосты, их просто соединяет железная дорога. Магистраль прокладывают через 7 крупных горных хребтов. На 1820 километре она проходит через самую высокую точку – 1323 метра над уровнем моря. Перевал Мурурин. Так высоко железную дорогу в СССР еще никто не прокладывал. Суровая Сибирь покорялась строителям неохотно. Особенно тяжелыми трудовые вахты были зимой, когда на градуснике минус 40, а бывало и все 50. Минус 53, сломался экскаватор, полетел пускач у меня в 652-м экскаваторе, веревки, мороз. В перчатках там ты не сделаешь, ни в рукавицах, ничего. Стоит ведро соляры. Все, вот ключом пошел, ключ на 19, на 17, вот крутим. Все это сделали, поставили, ставим на место, закручиваем. Все это. Вот ключ у меня прилип к рукам. Просто вот это, в азарте в этом, вот быстрота вот эта, ну, все, он прилип, я в ведро туда, он мне отпадает. В процессе раза два, на лампа и нагрета, соляра горячая. Все, я туда, ну вот где-то на 4-й раз он у меня псал, ожег руки. Ну, вот так многие работают. Если мостов на магистрали больше 2000, то тоннелей только 10. Это самые сложные объекты строительства. Но без них движение на БАМе было бы невозможно. За мной восточный портал Байкальского тоннеля. Длиной он почти 7 километров. А самый длинный тоннель на БАМе – Северомуйский. Он протяженностью больше 15 километров. И строит его 27 лет. Десятки тысяч людей строят БАМ. Рубят просеки, тоннели, возводят мосты, отсыпают полотно. Но только 2 бригады вершат общее дело. 2 бригады укладчиков путей движутся навстречу друг другу. С запада – бригада Александра Бондаря, с востока – бригада Валентина Шпенькова, потом его сменит Иван Варшавский. И их имена вписаны в историю БАМа золотыми буквами, а сам БАМ стал их судьбой.
Даже перед своей смертью в 21 году Александр Бондарь попросил развеять свой прах над БАМом, там, где он укладывал последнее золотое звено. Вот и все. Замкнулось полотно. Я не знаю, где будет работать наша бригада, где буду работать я. Может быть, я не буду работать уже бригадиром. Хотя хотелось бы. Но такой стройки уже не будет. Бригады работают и живут в составах, которые на БАМе называют бронепоездами. Прямо в вагонах столовая, прачечная, баня и кинозал. В этих поездах проводят дискотеки и даже свадьбы. Обручальное кольцо, непростое украшение, двух сердец одно решение. Обручальное кольцо. Обе бригады прокладывают в сутки по несколько километров путей. Популярная в 70-х песня о том, как рельсы режут тайгу, это как раз о них. Рельсы упрямо режут тайгу, дерзко и прямо, злой пургу. Веселее, ребята, выпала нам строить путь железный, а короче баб. Встреча двух бронепоездов и должна замкнуть магистраль от Байкала до Амура. Этот торжественный момент планируют на 1 октября 1984 года на станции Куанда. Однако восточная бригада Варшавского движется медленнее. На ее пути более трудные участки. А западный бронепоезд Бондаря, наоборот, развивает высокий темп. В итоге их первая встреча происходит на 20 километров восточнее Куанды и на 2 дня раньше запланированной официальной смычки. Первый раз стычка Востока и Запада на БАМе происходит 29 сентября 1984 года на разъезде Балбухта. Именно здесь укладывают так называемое последнее золотое звено и забивают вот этот символический костыль. Это было грандиозное событие. Строители вспоминали, что обнимались и плакали от счастья, а каски наполняли шампанским и пили прямо из них. Но потом, как выяснилось, это было не последнее звено. А тем временем полным ходом идет подготовка к официальной церемонии. Съезжаются высокие гости. Отменить ее уже невозможно. Тогда на станции Куанда снимают 2 участка рельсового пути, а 1 октября 1984 года их снова укладывают как золотое звено, уже в присутствии гостей и журналистов. Но когда оркестр громом брызнет, ты поймешь, что в ливнях и в пыли лучшую дорогу в нашей жизни мы с тобою полностью прошли. Потом проходит митинг и грандиозный концерт. Я горжусь, что я был на золотой стыковке БАМа. Там были самые известные исполнители Советского Союза, зал на 300 мест. И решили такой нон-стоп делать. Люди менялись в зале, а мы нон-стоп выступали. 27 октября 1984 года по БАМу проходит первый поезд. По магистрали открывают так называемое рабочее движение. Но еще 5 лет ее достраивают. И то героическое время хранит в моей библиотеке эта книга о строительстве Байкало-Амурской магистрали. Я помню, накопил денежки и вот приобрел эту книгу, и вот она теперь вот до сих пор со мной. БАМ – это звучит буквально как пароль для моего поколения и, безусловно, знаковое событие в нашей стране. БАМ оказывается самым дорогим советским инфраструктурным проектом.
Стоимость стройки в деньгах 1991 года оценивается в 17 миллиардов 700 миллионов рублей. В современных ценах это больше триллиона. Регулярное движение по БАМу открывают только осенью 1989 года. Однако ненадолго. Во время кризиса 90-х годов его интенсивность резко падает. По дороге проходит всего лишь несколько поездов в сутки. Да и само отношение к ней в обществе резко меняется. Я помню, анекдоты разные про БАМ ходили. Один я даже запомнил. Значит, у армянского радио спрашивают, если ударить Брежнева головой о рельс, что будет? БАМ. Такой анекдот. БАМ называют дорогой в никуда, символом советской гигантомании, и говорят, что средства на стройку века оказались буквально закопанными в землю. Я себя обиженным не считаю из-за того, что я считаю себя оскорбленным. Понимаете? И оскорбленным почему-то без вины. Оскорбленным без вины. Вот я считаю. И считаю, что эту точку зрения разделяют все те, кто строил БАМ. Однако время постепенно все расставило по своим местам. Условия для того, чтобы у нас было будущее, это модернизация и развитие. Модернизация и развитие без надежной связи регионов страны огромной невозможно. И вот такие проекты, как Байкало-Амурская магистраль, то есть инфраструктурный объект, без которых никакого развития и никакой модернизации не будет. В 2000-х годах начинают разрабатываться планы по освоению подземных кладовых Восточной Сибири, ради которых во многом и строился БАМ. Начинается и реконструкция самой дороги. БАМ на большинстве участков однопутный. Для будущих перевозок этого явно недостаточно. Сейчас полным ходом идет стройка, которую называют БАМ-2. Прокладывается вторая колея дороги. Строятся новые тоннели и мосты. 10 тысяч километров таких рельсов были отлиты на Кузнецком металлургическом комбинате. Сейчас вы услышите, как звучит единственный в мире рельсовый инструмент. К 2030 году пропускная способность дороги должна возрасти в 3-4 раза. Ее специализацией станет движение тяжелых товарных поездов. Так что впереди у магистрали новая, гораздо более насыщенная жизнь. И это и сегодня дорога в будущее. И пусть уже раскована космическая даль, идет, грядет великая земная магистраль. БАМ не зря сравнивают в песнях с космической программой. По масштабу и по затратам только с ней он может сравниться. И он не просто остался памятником советской эпохи. БАМ вовсю уже работает. И здесь, на станции Северобайкальска, можно прекрасно в этом убедиться. Вот тут за моей спиной, посмотрите, полувагон, огруженный углем. Здесь щебенка. Здесь контейнерные платформы. Здесь, посмотрите, аккуратные упаковки. Это лес, видимо, идет на экспорт. А еще будут пассажирские составы. И все они идут от Байкала до Амура. По безлюдным, когда-то диким местам. БАМ работает. Нужна наша молодость, нужны наши мускулы, чтоб рельсами врезалась в рассветную даль. Байкало-Амурская, Байкало-Амурская.